Вчера в лечебное учреждение наше поступило 18 человек. Двое имели ранения, несовместимые с жизнью, поэтому они умерли у нас, хотя мы сделали все возможное для их спасения. Одного человека мы перевезли в Мариуполь, в челюстно-лицевое отделение. Вот, трое уже уехали домой, имели травмы легкого характера. Вот, и 12 человек на сегодняшний день остаются у нас э, на наших больничных койках. Из них э, трое в тяжелом состоянии, но э, состояние стабильное. Ну, какой характер травмы? Что, что э, преимущественно это ранение конечностей нижних, верхних и ранение брюшной полости, в том числе и проникающее ранение брюшной полости. И э, э, ранение э, одно было э, черепно-мозговая травма.